И я назвал сегодня свою проповедь «Дружеский костер». Но начну я с книги Римлянам, 14 глава, с 1 стиха, где написано: «Немощного вере принимайте без споров о мнениях, а мощного вере как принимать?» Написано во 2 стихе. «Ибо иной уверен, что можно есть все». Это мощные верующие. А вот немощные, написано, едят только овощи. И 3 стих, и далее почитаем, давайте до 6 стиха. «Кто ест, не уничижай того, кто не ест, и кто не ест, не осуждай того, кто ест, потому что Бог принял его. Кто ты, осуждающий чужого раба? Пред своим Господом стоит он или падает, и будет восставлен, ибо силен Бог восстановить его. Иной отличает день ото дня, а другой судит о всяком неравно. Всякий поступай по удостоверению своего ума. Кто различает дни, для Господа различает, и кто не различает дней, для Господа не различает. Кто ест, для Господа ест, ибо благодарит Бога, и кто не ест, для Господа не ест, и благодарит Бога». Я не знаю, все ли вам понятно в этом месте Писания, но когда мы читаем 14 главу, мы должны понять такую мысль, что в этой главе апостол Павел говорит к церкви в Римлянах и объясняет им вопросы, те, которые часто находятся в плоскости споров и разногласий. Это те внутренние взаимоотношения в церкви, которые должны быть. И он учит церковь в Риме, как сохранять единство, как правильно относиться к вниманию, и обращаю ваше внимание на мнения, о мнениях людей. Не к истине, а к мнениям. Библия разделяет понятие истины и понятие мнений. И вот когда дело касается мнений, апостол Павел делает профилактику в римской церкви. Он говорит: вы постоянно спорите о том, о чем спорить не надо. Есть такая фраза, слышали, что в споре рождается истина. Я хочу сказать вам, но я видел, как в споре рождается и злость, и драки, и обиды, и разделение, и даже ненависть. То есть не все споры полезны. И вот здесь Библия ясно говорит: первое, немощного в вере что? Принимайте. Но, а что делаем мы? А мы его переделываем. Мы сейчас тебя из немощного превратим в мощного. За 5 минут становись. Сейчас мы тебе дадим установку. Многие люди, к сожалению, не понимают, что мы все в одном зале находимся на разном духовном уровне. Во-первых. Во-вторых, Библия – это книга, где сразу в ней написано все и для начальных классов, и для средних, и для старших, и для средних всяких технических заведений, и для высших заведений, и, самое главное, не подписано. Что написано для начальных классов, а что, кое-где только подписано, только совсем немножко. И поэтому, когда мы открываем Библию, мы не можем разобраться. Я вам скажу, я некоторые послания апостола Павла я стал понимать только через 20 лет веры. И будучи из них уже 10 лет пастором, я не понимал все его мысли, послания, которые он пишет. Мне кажется, я понимаю, но я не понимал все так, как надо было понимать. Почему? Потому что он очень образованный апостол был, и его знания на таком уровне, что некоторые вещи нужно потратить много сил и времени, чтобы понять. Но мне никто не объяснял вот таким образом, как нужно читать Библию. Вот почему нам нужны пасторы, учителя, нам нужны библейские школы, нам нужны университеты, семинарии. Почему? Чтобы у нас было ясное, здравое понимание. И вот здесь апостол Павел, это немножко разъяснил вам, да, как
вот правильно мы должны реагировать, и почему и апостол Павел поднимает эту тему, и почему я сегодня говорю на эту тему, потому что люди часто спорят о мнениях, и они хотят друг друга переделать. Он говорит, не делайте это. Это приводит к разделениям, раздорам и обидам. Он говорит, научитесь друг друга принимать. Вот если мы говорим об истине, например, Иисус Христос говорит, что «Я есть путь, истина и жизнь». Конечно, мы не спорим, что Спаситель Иисус Христос. Для нас это все понятно. Но здесь апостол Павел поднимает вопрос еды. И если вы прочитали уже всю Библию, то вы знаете, что в иудаизме до сих пор, до сегодняшнего дня есть понятие кошерная пища, некошерная пища. И кошерная пища – это та пища, которую заповедал Господь, если сказать по-простому. А некошерная – это та пища, которую Бог сказал, кушать вам или употреблять в пищу народ израильский нельзя. Поэтому она считается некошерная. И вот люди живут в Риме. Но в Риме жили и евреи, и римляне. Ну и русские, скажем, к примеру. И вот вопрос. Так нам жить теперь по иудейскому закону или по новозаветнему учению, которое принес Иисус Христос? И апостол Павел им объясняет и говорит, ребята, это та сфера, в которой вы не должны спорить. И обратите внимание, апостол Павел не идет путем, я сейчас изучу эту тему, я всю Библию прочитаю об этом, о еде. Я всю исследую и дам вам итог всей моей работы. И вы все должны будете поступать так. Или один отличает день, другой не отличает. Здесь говорится о праздниках. В Израиле были праздники определенные, и Бог заповедовал не относиться к таким дням равнодушно. Например, у Израиля нет такого понятия понедельник, вторник, среда. У них вообще нет названия дней. У них есть только суббота. И толкование на это место, почему только суббота, есть название только у одного дня. Первый день недели, второй день недели, третий. Они считают вот так, просто по счету. Потому что суббота, чтобы чтить ее и уважать, и таким образом чтить Господа. И когда они пришли во все народы, во все страны, они стали это насаждать и в других местах. Но апостол Павел говорит, это не нужно. Нам это не нужно. Нам не нужно жить по тем праздникам или по тем законам, которые были даны Израилю. И тут начался спор. И они начали сражаться друг с другом. И тогда апостол Павел говорит, я дам вам принцип, как это работает. Я дам вам алгоритм. Я не буду по каждому вопросу исследовать его и давать вам ответы. Я всю жизнь на это потрачу, и толку не будет, и смысла не будет. Но он говорит, есть важный принцип, это нам нужно принимать друг друга. Церковь. Я хочу сказать в это утро, давайте принимать друг друга. Мы порой из-за того, что мы разные, разной национальности, разное прошлое у нас. У кого-то были какие-то зависимости, у кого-то грехи какие-то там, кто-то, например, возьмем как в команде Иисуса Христа, у него был, и зелоты были, те, которые, зелот, как название партии, что ли, движение в Израиле, которые сражались против римлян за освобождение народа израильского. Такие партизаны вели боевые действия против римлян. И тут же был Матфей, сборщик податей, как полицаи во время Великой Отечественной войны. И оба были в одной команде Иисуса Христа. Вот у меня вопрос, как они ужились там? Как они смогли находиться в одной команде? И вот эта мысль, которую доносит апостол Павел, он хочет сохранить единство в церкви. Он говорит, это важно, чтобы вы принимали друг друга. Оставьте свое прошлое. Перестань думать, кто ты был или кто был другой. Я там болею за «Спартак», а кто-то болеет там за «Динамо». И начинаются вот эти сражения. Кто за какую команду? Мы не дружим. Почему в церкви друг с другом? Потому что они за «Спартак». И сегодня существует
столько разных вот таких споров, которые приводят к разделению и раздору. И Писание говорит, вот что нам нужно. Нам нужно, во-первых, уметь отделять или отличать истину от мнения. Это раз. И второе, принимать друг друга. Вот о чем здесь говорит апостол Павел. Ну, например, я прочитаю одно место Писания, Иоанна 4 глава, 20 стих, когда Иисус Христос встречает одну женщину возле колодца, у них начинается диалог, они говорят о вере, кто правильно верит, кто неправильно. И вот в 20 стихе она говорит Иисусу Христу, «Отцы наши поклонялись на этой горе, а вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме». То есть вот еще один спор. Где надо поклоняться? Надо в Донэкспо-центре поклоняться Господу? Или надо, чтобы у нас было свое здание? И если у нас будет свое здание, вот тогда там будет и помазание, и благословение. А то мы уходим отсюда, мы не знаем, что в этом зале происходит, какие здесь собрания, что тут творится. И люди могут переключаться вместо того, кому они поклоняются и с каким сердцем поклоняются, на внешние признаки. И написано, что говорит Иисус. Иисус говорит ей, поверь мне, что наступает время, когда не на горе сей и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу, а в Донэкспо-центре. О, нет, нет, слава Богу. Но мне нравится так шутить. Знаете, мы иногда не в этом месте и не в этом месте, а в этом. Ну наконец-то мы додумались, в каком месте. Но Иисус, обратите внимание, Он не говорит, в каком месте. Он в 23 стихе говорит, но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таких поклонников Отец ищет себе. То есть мы видим, женщина говорит о месте, где поклоняться, а Иисус говорит о качестве, о сердце. Он говорит о мотиве, о внутреннем состоянии, о том, как мы поклоняемся Богу. Вот что важно. И потом написано так, что Бог есть дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине. Вот почему, дорогая церковь, нам нужно уходить сегодня от таких раздоров, конфликтов, споров. Сегодня, если вы посмотрите в христианстве, сколько существует поклонений, сколько существует молитв, какие христианские здания. Если вы будете обращать внимание на одежду, вы будете обращать внимание на проповеди, именно как она построена, или как построено воскресное богослужение, мы будем постоянно спорить, конфликтовать, кошерное, некошерное. А если мы вообще коснемся чего-нибудь такого еще более сложного, спиртных напитков, мы вообще погрязнем здесь тогда. Мы настолько можем разделиться и спорить в мнениях, что мы потеряем, самое главное, отношения друг с другом. И я хочу сказать следующее. Почему ни апостол Павел, ни Иисус Христос не дал вот таких конкретных ответов, что вот это кушайте, это не кушайте. Или в этот день поклоняйтесь, в этот день не поклоняйтесь. То есть, другими словами, есть свобода в этом вопросе. То есть Бог дает тебе свободу. Ты можешь и так славить Бога, и так славить Его. Вы можете танцевать, радоваться, рукоплескать и поклоняться вот таким образом Богу. А можете, сидя, просто сидеть в своем сердце и поклоняться Богу, и Бог вас слышит. Вы можете идти дорогой или ехать в автомобиле и петь Ему всем сердцем, всей душой, и Бог слышит вас и принимает ваше поклонение. Или когда вы пылесосите, или когда вы моете посуду, вы можете петь Господу и поклоняться, и Бог будет слышать вас. И тогда нам будет легко воспринимать друг друга. Например, может быть, возьмем еще такой момент. Вспомните, какое-то время назад в церквях было такое понимание, что телевизор смотреть грех. И я знаю ни одного человека, который выкинул телевизор. Кто-то подарил телевизор. Я помню,
когда покаялась моя семья, мои родители, они у меня радикально все делали. Сначала радикально употребляли алкоголь, потом радикально служили. Моя мама так проповедовала Евангелие потом. Я не достиг ее уровня и не уверен, достигну ли когда-нибудь. Она не спрашивала, хотят ее слушать или нет. Не то, что весь наш дом шестиподъездный слышал Евангелие, девятиэтажный дом. Весь район слышал Евангелие, весь. Вот настолько мощно, настолько радикально. Но вот когда мы покаялись, она все книги, которые были в библиотеке, даже вот просто папа у меня почти ученый, вот был, и у него было много книг. В общем, все раздала или выкинула. Это все мирское. И когда я уже приехал, у меня уже было другое понимание. И я, как, где? Все, у нас ни одной книги не осталось. Ни Пушкина, ни Достоевского, ни Чехова. Если вы их почитаете, особенно Чехова почитайте, там очень много говорится вообще о Господе. У него реально есть ряд статей с христианским, библейским вообще смыслом. И у Пушкина есть стихи, под конец жизни все-таки, слава Богу, из-за него. И у него, по-моему, молитва «Отче наш» что-то есть, то ли стих, какое-то произведение, вот если не ошибаюсь. Но, понимаете, мы ж уверовали в Господа. Так ждите все мирское, знаете, все. А ничего, что в Библии написано, Бог вообще говорил израильскому народу, что когда ты идешь на войну и будешь осаждать какой-то город, то все деревья, которые ты будешь использовать для осады, то используй неплодоносные. Плодоносные, говорит, не руби. Говорит, дерево не человек, говорит, уйти не может с пути, а тебе, говорит, будет в пищу. Поможет тебе. Сегодня осень, ты в осаде, думаешь, зачем, срубил. Ладно, не осень, пусть где-нибудь наоборот, весной, да, когда еще нет яблок, срубил. А пришла осень, а тут такие яблочки-то какие, ароматные. И ты думаешь, слава Богу, что не срубил. А кто срубил, потом чешет вот это место. И думает, зачем же я это срубил? И вот я вам скажу, сегодня столько я знаю христиан в мире, которые срубили плодовые деревья в своей жизни. Это от Бога было в их жизни благословения, дары. Некоторые институты побросали. И вот о чем здесь Библия говорит, что есть много мнений, и в них мы не должны спорить друг с другом. Поэтому, дорогая церковь, давайте рубить не все подряд. Давайте все, что приносит плод, все, что хорошее, доброе, сохранять это и использовать для нашего благословения или для служения Господу. Аминь. Вторая мысль, которую здесь говорит апостол Павел, это 15 стих. И мы читаем, если же за пищу огорчается сестра твоя, или брат твой, ладно, брат твой, написано, мне кажется, все-таки за пищу братья больше огорчаются. Вчера у нас был братский выезд, мы думали, ладно, не буду все подробности, в другой раз. Итак, еще раз, если же за пищу огорчается брат твой, то ты уже не по любви поступаешь. Не по любви. Не губи твоею пищей того, за кого Христос умер. Да не хулится ваше доброе. Ибо Царство Божие не пища и питье, но праведность и мир, радость во Святом Духе. Кто этим служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей. Итак, промежуточный итог. Будем искать того, что служит к миру и ко взаимному назиданию. Итак, если первая мысль, которую я хотел сказать, принимайте друг друга без споров о мнениях. Принимайте. Принимайте. Вот что нужно нам. Принимать друг друга. Мы, можем не принимать из-за того, как человек выглядит, как одет, как пахнет, какое-то прошлое, как я сказал. Но Библия призывает нас: принимайте. Ключ к единству. Единство начинается с принятия. С
принятия. Второе, о чем говорит Библия. Библия говорит, чтобы мы никому не подавали соблазнов. В церкви важно вот эти простые вещи, чтобы мы научились принимать, и второе, не были соблазном для кого-то. Библия очень много говорит об этом, что можно быть соблазном. И давайте почитаем дальше, 20 стих, 14 глава Римлянам. «Ради пищи не разрушай дело Божьего, все чисто, но худо человеку, который ест на соблазн». Я не знаю, если вы недавно в церкви или вы только пришли, наверное, вы вообще ничего не понимаете. Можно есть для Господа, а можно не есть для Господа. Как это? Просто объясняю. Не есть для Господа, например, это может быть просто пост, или ты принимаешь Слово Божье буквально. Вот евреям было сказано, что свинину не кушать, и ты свинину не кушаешь. Вот. Или некошерную пищу. Но понимаете, чтобы нам ее кушать кошерной, нам нужно знать специальные рынки. Потому что кошерная пища не только овечка, допустим, к примеру, да, или там баран, или корова, но она должна быть еще правильно заколота. Если овечка, она была напугана перед тем, как ее закололи, то уже не кошерная будет овечка. Все. А как ты проверишь, испугалась она перед смертью или нет? Я-то прихожу на рынок, я-то не видел. Я уже вижу мясо. Я понимаю, что вот по факту, но кошерна не только правильная еда, но и правильно она должна быть зарезана. И вот эти, простите, все моменты, они, очень сложные. Мы не сможем это все разобрать до конца. Итак, вот что значит кошерная еда, не кошерная. Вот что значит есть для Господа, не есть. То есть либо ты постишься, либо ты доверяешь Божьему Слову, как сказал апостол Павел. Я так счастлив, что это он сказал в Библии, и это записали в Библию. И теперь нам всем счастье. И все вчера мужчины были довольны, что это так. То есть покупай все, что есть на торгу, без исследования, говорит апостол Павел. Вот приходишь, тебе говорят свинина или там баранина, говядина. Бери, покупай, готовь, но перед едой сделай вот что. Поблагодари Господа за пищу, помолись. И Библия говорит, что в момент молитвы и благодарения пища освящается, а она становится кошерной. Какое счастье, что нам тут в Ростове Бог дал такую скидку. Говорит, молитва делает теперь пищу кошерной, пригодной, другими словами, для употребления. И на буквальном уровне я верю, что даже если там было что-то смертоносное, это изменится. Так говорит Слово Божье, что даже если вы смертоносное что-то выпьете, я не имею в виду очевидно смертоносное, вы спирта бахнете полстакана, вот, или чего-нибудь такого еще, спиртоносного, или смертоносного. Вот, тогда, может, не надо. Если ты знаешь, что это смертоносное, тогда не надо. Вот. Но если ты не знаешь, и вдруг так получилось, Бог сохранит тебе жизнь. Бог сохранит каждому верующему человеку жизнь. Он это обещал. И вот здесь мы с вами читаем, что есть теперь на соблазн. А вот как есть на соблазн? 21 стих, прочитаем еще одно место, я прочитаю очень быстренько. 21 стих читаем дальше. «Лучше не есть мясо, не пить вина и не делать ничего такого, от чего брат твой претыкается, или соблазняется, или изнемогает». Вот. То есть, другими словами, когда брат, кто-то смотрит на тебя, а ты как-то себя так ведешь, что ты дискредитируешь себя, церковь, Царство Божье, самого Господа. Вот о чем говорит Библия. То есть, например, еще одно место, это 1 Коринфянам 8 глава 9 стих. Апостол Павел говорит теперь уже Коринфской церкви. «Берегитесь, однако же, чтобы эта свобода ваша не послужила соблазном для немощных».
Обратите внимание, снова апостол Павел поднимает эту тему уже в другой церкви. Он говорит, ребята, ну на тот момент, скажем, это были самые распространенные их такие проблемы. Ну для нас, например, что является сегодня соблазном? Ну вот что на сегодняшний день, вот если сказать? Ну вот я думаю, это то, как живет, допустим, пастор, священнослужитель. Вот я заметил, если пасторы сегодня лезут в политику, ну ничего хорошего из этого не получается. Когда пасторы начинают говорить, вот этот народ прав, а этот народ не прав, этот благословен, а этот проклят, с этим Бог, а с этим народом дьявол, ну ничего хорошего не получается. Ну не пасторское это дело, не дал Бог нам власти определять и лезть в эти сферы. Бог дал нам свое место. Он дал нам место, это церковь, служить здесь, не лезть в политику. Мы не призваны определять, кто прав, кто лев, там, кто за кого, но определять чистое, нечистое, Божье, не Божье, вот наша задача. Поэтому мы сегодня не лезем в политику. И наша церковь, мы не лезем не потому, что мы слабые, немощные, у нас нет своего мнения, но мы знаем, что немощного в вере принимать без спора во мнениях. И я не знаю, за какую команду вы болеете, за какую команду вы переживаете. Если мы начнем делиться по субкультурам, по командам, по политическим признакам, да в церкви никогда не будет единства. Вот почему апостол Павел сказал один ответ на все вопросы. Он говорит, без спора во мнении. Все, человек пришел в церковь, не переделывай его. Если ты за «Динамо», не делай, чтобы он болел за «Динамо». Или ты за «Спартак», чтобы и все ваши церкви болели за «Спартак». Или ты играешь в футбол, все, вся церковь у нас теперь футболисты. Или волейболисты. Или все танцоры. И так далее. Вот о чем здесь говорит апостол Павел. И возвращаемся к нашей теме, что можно до такой степени довести этот вопрос, что можно стать соблазном. И как мы прочитали, когда кто-то изнемогает или притыкается по-другому. Итак, еще раз, 1 Коринфянам 8 глава 9 стих. «Берегитесь, однако же, чтобы эта свобода ваша не послужила соблазном для немощных. Ибо если кто-нибудь увидит, что ты, имея знания, сидишь за столом в капище», вообще слово «капище» – это идольский храм. Представьте себе, что ты, ну или кого-то, ну давайте дочитаем, и я вам приведу пример. «То совесть его, как немощного, не расположит ли его есть идоложертвенное? И от знания твоего погибнет немощный брат, за которого умер Христос. А согрешая таким образом против братьев и уязвляя немощную совесть их, вы согрешаете против Христа». Вот почему мы должны сегодня наблюдать за собой, чтобы никого не соблазнять. И 13 стих. «И потому, если пища соблазняет брата моего, не буду есть мясо вовек, не буду соблазнять брата моего, не буду говорить о политике». Ой, это, кажется, уже здесь не написано. То есть, другими словами, давайте оставим эти разговоры тогда. Есть разговоры, где ты не найдешь ни лево, ни право, ни конца, ни края. Это бесконечные разговоры. Но это будут раны, обиды, огорчения. О чем здесь говорит апостол Павел? Он говорит о том, что если... дальше он говорит о себе, что я знаю, что у меня нет ничего нечистого, и он уверен в себе, и все остальное. Но вот эта фраза... Если кто-то увидит тебя в капище за столом, ты кушаешь еду. То есть, к примеру, я пришел в храм какой-нибудь Артемиды Ефесской, богини. Представляете? Пришел, и у них как раз хоровац. Не, хоровац это все-таки в Армении. Там не будет хоровац. Но давайте какой-нибудь плов, скажи, сейчас все узбеки обидятся, таджики. Но я не знаю, какое там в Ефесе было их народное блюдо, но пусть это будет мясо, как-то приготовлено. И вот они это посвятили Артемиде и выносят, и вот они считают теперь это идоложертвенным. То есть они принесли эту еду в жертву Артемиде. Но у них такая фишка, приносят ей, но едят сами. И тот, кто ест, по их понятию, ты участник жертвоприношения тогда. То есть ты участник, ты разделяешь эту трапезу. Но вдруг подходит такой, как апостол Павел.
он имеет знание и откровение от Бога, что после молитвы мясо освящается. И вот он берет полкилограмма, килограмм, себе отложил на тарелочку, помолился, и она осветилась. Так говорит Библия. Это факт. И не важно, где ты находишься, хоть в этом капище, и ты можешь кушать. Библия говорит, после молитвы и благодарения Богу, даже если это было принесено в жертву, ты можешь это кушать. Вот о чем говорит апостол Павел. Но представьте себе, теперь другой человек придет и увидит тебя. Вы, допустим, проходите мимо мечети какой-нибудь в Ростове, у нас здесь, какой-нибудь одной, другой у нас нету. И я сижу там и ем, наяриваю какую-то еду. Что вы подумаете обо мне? Все. Понимаете, даже после этой проповеди вы не сможете меня принять. Даже я вам все объяснил, я вам все рассказал, но в голову все равно не вмещается, правда? Вот о чем Библия говорит. Есть вещи, которые не вмещаются. Вот почему мы их не делаем. А не делаем не потому, что нельзя, а потому что люди будут соблазняться. Поэтому многие вещи в нашей жизни мы убираем. И Библия говорит, церковь, нам нужно жить таким образом, чтобы никого не соблазнять. Вот почему мы не лезем в политику, мы не лезем во всякие выборы, мы никому не указываем, за кого голосовать. Мы не лезем вообще во все эти вопросы вот таким образом, что как знатоки, которые будут указывать другим, как поступать. Здесь написано, первое, принимай друг друга. Ну, думает он так, ну пусть он думает. Не думает, пусть не думает. Но не надо друг друга переделывать. Но мы чем занимаемся? Мы бесконечно друг друга переделываем. Мы хотим друг друга переубедить. Вы заметили это, да? Время от времени мы переубеждаем, а переубеждать не надо. Апостол Павел говорит, не надо. Перестань переубеждать кого-то. Начни принимать человека. Сила в том, когда ты можешь любить человека с его мнением и убеждением. Но мы как делаем? Мы сразу в список врагов. Ты не думаешь так, как я. Помните, апостолы приходят к Иисусу. Мы тут видели одного человека, который ходит именем Твоим бесов изгоняет, но в церковь Слово жизни не ходит. Верующий он или нет? Они ожидали, что он скажет, молодцы, ребята, дайте 5, никому не разрешайте. Они были в шоке, когда он не поддержал эту идею. Он говорит, вы что? Вы что, как вы могли это сделать? Говорит, да тот, кто за вас, он не против вас. Говорит, оставьте человека, дайте ему свободно проповедовать Евангелие. И они такие удивленные, как? Мы думали, доброе дело сделали, тут человеку запретили. И думали, Иисус похвалит их. А Иисус говорит, нет, не запрещайте. Наоборот, дайте возможность. Это правильно, это хорошо. Пусть люди будут свободными. Что нам нужно? Нам нужно принимать. Ну а как он по-другому же думает? Ну и слава Богу, когда мы по-разному смотрим на один и тот же вопрос, мы можем вместе делать работу лучше, многогранней, более красочно, нежели мы будем все тут переделанные в одной форме ходить, и у нас такое будет единство через единообразие. И вот здесь апостол Павел, он говорит, друзья, вот что нам нужно научиться принимать друг друга, и второе, не соблазнять. И, может быть, еще одну мысль скажу, что, к сожалению, некоторые вот делают. Есть люди, которые хвалят, скажем, вот одного ребенка в присутствии другого или ставят в пример. И никогда так не делайте. Иаков так делал, он купил Иосифу разноцветную одежду, и тот ходил в разноцветной одежде. Ни к чему хорошему это не привело, ни к чему хорошему это не приводит. Не надо хвалить одного ребенка в присутствии другого. Хвали своих детей, всех, которые у тебя есть.
Это лучшее, что ты можешь сделать. Всегда хвали. Библия об этом говорит. Я, знаете, вот о чем тоже давно думаю, хотел сказать. Одно место Писания прочитаю еще. 1 Коринфянам 12 глава, 28 стих написано. «И иных Бог поставил в церкви, во-первых, апостолами, во-вторых, пророками, в-третьих, учителями». Далее иным дал силы чудодейственные, также дары исцеления, вспоможения, управления, разные языки. И вот когда я читаю это место Писания, что я вижу? Я вижу, в церкви сегодня есть дары, которые постоянно во внимании, их хвалят, их благодарят. Но я заметил, дары вспоможения почти никогда никто не замечает и не благодарит. И поэтому в церквях сегодня есть такой недостаток благодарности вот этим людям, которые потрясающий труд делают. И которые они в какой-то мере как платформу создают для основных даров. Но основной дар без этих даров не состоится тоже. Или как минимум его эффективность будет несколько раз ниже. Ну, представьте себе, если бы в нашей церкви мы пришли, а кто-то бы до нас не пришел сюда, не поставил всю аппаратуру, не подключил ее, не помогли нам вместе прославить Господа. И у меня не было микрофона, мне пришлось бы кричать. Я думаю, так хуже слышно. А вот так лучше слышно, правда? Спасибо тем, кто сидит и работает над этим. А я скажу вам, у нас сидят в воскресенье сразу 2 человека и регулируют звук. Один сидит, регулирует звук в зал, а другой человек сидит, регулирует звук в интернет, чтобы вы знали. Знаете почему? Чтобы те, кто смотрят нас в интернете, им было приятно слышать нас. Потому что если звук записывать в интернет, тот, который идет в зал, он не будет красивым и приятным. Я вам тайну только что раскрыл. И вот это служение вспоможения. Есть люди, которые накрывают столы. Есть люди, которые убирают потом. Вспомните, когда Иисус Христос совершил чудо умножения хлебов. Кто-то принес 2 рыбки, 5 хлебов. Кто-то рассадил по 50-100 человек. А кто-то потом это все собрал. Служение вспоможения сегодня, оно настолько вот, ну, как бы упущено из виду, или не всегда мы благодарим. Но это служение, которое такое ценное, такое важное. Но из-за того, что мы привыкли вот, видеть только самых, вот, допустим, заметных, ну, наверное, это в большей степени пасторы, проповедующие, те, кто выходят на сцену, говорят слово. Но на самом деле я хотел бы поблагодарить в нашей церкви всех, кто служит в организаторах, всех, кто служит медиа. Мы тут сели, сидим хорошо, а они постоянно снимают нас. Особенно у пастора есть такая привычка: пошел сюда, экран пошел вправо. Пошел сюда, экран пошел влево. Никто не думает, что сейчас видеооператор, он должен ловить проповедника, не заснуть. Я проповедую, говорю место Писания. Вы можете дремать в этот момент даже, некоторые. Нет, вы не должны, но вы можете. У вас есть такая возможность. Я надеюсь, что вы не будете дремать. Но есть специально обученный человек, который следит за каждым моим словом, чтобы как только я называю место Писания, вы тут же увидели его на экране. Кому это удается? Кто умудряется так быстро и качественно работать? Давайте поаплодируем всем нашим ребятам, которые служат сегодня в служении вспоможения. Без них наши служения не были бы такими интересными. Вот о чем Библия говорит. И последняя мысль, 3, это во всем должен быть Христос. В 15 главе послания к римлянам мы читаем, с 1 стиха написано: «Мы сильные должны сносить немощи бессильных и не себе угождать».
Вот первая мысль, о чем говорит апостол Павел. Он говорит, что мы должны понять, что если ты сильный в вере, то твоя вера должна не разрушать жизнь или веру другого человека. Она должна, наоборот, поднимать людей. Наша сила, наши способности, наши умения должны быть вот такими, должны быть на добро и на благо. Проверь себя, проверь сегодня свои слова, свое влияние, твое и мое влияние должно быть вот таким. То есть мы поднимать должны людей, не трамбовать их. Да, ты ничего не соображаешь, а вот я сильный в вере. И ты пришел такой на служение в православную церковь и молишься в шапке. А я такой сильный в вере, Бог меня слышит. Ну, слава Богу, конечно, за твою веру, но мне кажется, это глупо очень, если ты так сделаешь. Если принято в этой церкви снимать головной убор, зачем соблазнять их? Ну, зачем их злить? Зачем оскорблять их? Ну, сними ты свою шапку. Да, дома молись, как ты хочешь, или где ты молишься, как ты хочешь. Но если ты в православном храме, да это правильно, снять шапку, проявить уважение. Или, допустим, ты сядешь и будешь там сидеть. Ну, если они все стоят, ну, будь тоже на службе стоя, потому что, ну, у них принято считать, что когда мы стоим, мы таким образом выражаем больше почтения, поклонения Богу. Но зачем нам, живя в России, раздражать других верующих, братьев, сестер наших? Но они так считают, они так выражают свое поклонение Богу, свое почтение. Ну, поддержи их, ничего с тобой не будет. Апостол Павел говорил, что обрезание ничего не дает, никак не приближает Богу, не отделяет, но своего помощника, епископа, обрезал. Представьте себе, пришли в Иерусалим на поклонение и взял и обрезал. А, пастор, может, не надо-то я... Ну, вот так жизнь нас занесла, раз мы здесь вместе оказались. Я обрезанный, ты нет. Тебе надо обрезаться, если ты хочешь войти в храм. Ну, короче, обрезали человека. Вот, ну, вот так. Но пусть наша сила будет вот такой. Знаете, недавно место такое прочитал. Это как лайфхак, да, вот говорят, вот такое новое современное слово, но по-другому можно сказать, как просто такое еще благословенное место в Библии. Вот именно в этом контексте проповеди оно очень сильно просится, и хочу его прочитать. Исход 2 глава, 16 стих. «У священника Мадиамского было 7 дочерей. Они пришли, начерпали воды и наполнили корыто, чтобы напоить овец отца своего. И пришли сильные в вере, пришли мощные в вере». То есть пришли пастухи, и вот что они сделали? Тут 7 сестер. Там вообще начерпали воды. Ну, что такое вода и сестры, да, черпать? Ну, это трудно, это долго, это тяжело. И вот они это сделали, и приходят такие классные парни, пастухи, мощные в вере. Что вы тут делаете? Написано, и отогнали их. И написано, тогда встал Моисей и защитил их, и напоил овец их. Вот это мужчина. Как вам, сестры? Этот пример. 2 категории мужчин. Есть мужчины, которые отгоняют женщин. И не только отгоняют, а еще и гоняют. Сильные, потому что сильные. А есть мужчины, которые встают и защищают их. Какие вам больше нравятся? Первые или вторые? Ну, конечно же, те, которые защищают. Поэтому защищай свою жену, свою дочь всегда, даже когда они не правы. Потом придете домой, разберетесь уже, поговорите, что было так, что не так. Но всегда защищай, становись на защиту, как Моисей. Как вам этот пример в это утро, а? Вот о чем мы говорим. И вот о чем апостол Павел говорит. Вот они, мощные мужчины.
Мощные мужчины, сильные, не те, которые обижают, ранят других, а мощные мужчины встают и защищают. И нам нужно учиться сегодня защищать друг друга. И мы читаем дальше 15 главу, и написано, что каждый из нас должен угождать ближнему во благо, к назиданию, ибо и Христос не себе угождал. Но, как написано, злословие злословящих тебя пали на меня. И 5 стих. Бог же терпения и утешения да дарует вам быть в единомыслии между собою по учению Христа Иисуса. Мы видим, что понимание этих вопросов, понимание принятия человека с его мнением, не переделывание его таким, как я, понимание, чтобы не быть соблазном, приносит единство в церковь и созидание. И написано дальше, дабы вы единодушно, едиными устами славили Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа. И итог 7 стих. Смотрите, аж в 7 стихе, в 15 главе, мы подводим итог, тогда как начали в 14 главе, в 1 стихе. И теперь итог мы читаем. «Посему принимайте друг друга, опять, как и Христос принял вас в славу Божью». Вот, как Христос принял. И теперь я хочу прочитать, почему же проповедь я назвал «Дружеский костер». Это пример, как Христос принимал друг друга. Вы все помните эту историю, когда отрекся Петр трижды. Вы помните, что это происходило рядом с костром. Есть разные костры в жизни. Костер, это, знаете, это, я считаю, как место. Это, можно сказать, семья. Это, можно сказать, церковь. Это, можно сказать, ты личность, вот как ты, как человек, что ты несешь, какая атмосфера тебя окружает, какое тепло ты даешь, что ты излучаешь. Костер, где оказался Петр в первый раз, это был костер поражения, претензий. И ты был с ним. Это костер, где ты чувствуешь укоры, где тебя пытаются переделать, где ты виноват бесконечно, где ты никто. Вроде бы дает тепло этот костер и должен давать тепло, но он с таким потоком негатива, всего такого. Так что Петр ушел оттуда разбитый и сломленный. Он ушел оттуда, потерявший надежду в себя, потерявший надежду, разочаровавшийся в себе. Он ушел в полном смущении от этого костра. Но есть другая история в Библии. Евангелие от Иоанна, 21 глава, 7 стих, где написано, тогда ученик, которого любил Иисус, говорит Петру, это Господь. Симон же Петр, услышав, что это Господь, опоясался одеждой, ибо он был наг, и бросился в море, а другие ученики приплыли в лодке, ибо недалеко были от земли, локтей около 200, таща сеть с рыбою. И 9 стих мы читаем, и когда же вышли на землю, видят разложенный огонь, и на нем лежащую рыбу и хлеб. Вот это дружеский костер. Вот он, костер, который развел Христос. Это совсем другая атмосфера. Это другая судьба, это другой подход к жизни. Бог говорит, я принимаю тебя. Господи, да я 3 раза отрекся, трижды. Как ты можешь меня принять? Он говорит, ну ты любишь меня. То есть там, знаете, можно открытый разговор получить, друг другу сказать, ты любишь меня? Люблю. Я доверяю тебе. Паси овец. Я доверяю тебе всю работу Божью. Вот, церковь, вопрос сегодня к нам этим утром. Какими мы с вами будем людьми? Какой костер будет в нашей семье гореть? Какой церковью мы будем? Какой наш костер будет? Будет ли он теплым, согревающим, с рыбой, хлебом, квасом? Ну, в общем, вы поняли, с душевными такими разговорами. Ты меня уважаешь. Иисус говорит Петру, Петр говорит, уважаю тебя, Господь.
Он, говорю, в другой раз спрашивает: ты меня уважаешь? Ну, ладно, а то еще обвинят, скажут, что Слово Божье нарушаю. Но я по-русски говорю, да, вот когда у нас вопрос: ты меня уважаешь, как-то понятно нам. Ну, давайте мы поднимемся, церковь, давайте помолимся. Давайте зададим себе вопрос сегодня. Всех ли мы можем принимать людей, кого Бог поставил рядом с нами? Можем ли мы так легко принимать друг друга? Или мы сегодня постоянно переделываем? Здесь не садись, тут не прикасайся, это не трогай, это нельзя, ты не такой, ты плохой. Дорогая церковь, я верю, что костер Иисуса Христа, Он не просто согревает, но несет еще и дружбу. Он несет заботу, Он несет внимание, попечение. Есть такое понятие у праведности, два понятия. Одно понятие шубы, телогрейки, второе понятие костра. Шуба означает, когда твоя праведность только тебе помогает. Представитель этой праведности – Ной. Осудил весь мир, а сам остался жив. Но есть праведность Моисея. Это костер, который молился за свой народ и сказал: Господи, я не хочу, чтобы они погибли. Я не могу без них жить. Это ж там мои родня, друзья. Да я не брошу их. Там одноклассники мои, одногруппники. Господи, я молюсь за них. Подожди. Нет, нет. И Богу так это понравилось. Бог проверял Моисея, какой его праведность является. Его праведность была не телогрейка, а костер, куда каждый поместился и согрелся от его праведности. Церковь, пусть мы будем такими людьми, которые способны принимать людей и способны не соблазнять. Если ты мощный, ну иди защищай слабых. Ну защити кого-нибудь, ну ты мощный, ну что ты своей тогда силой дубасишь-то всех? Или красуешься, какой ты мощный? Красиво перед Богом, когда ты мощный, поднять других слабых. Аминь. Ну как вы, Церковь Слова Жизни, думаете, справимся мы с этой задачей? Будем мы таким костром у Господа в Ростове-на-Дону, чтобы каждый человек, приходя в нашу церковь, мы не равняли его сразу под нас и не говорили, какой он не такой, но говорили ему: слушай, мы тебя ждали. Мы тебя ждали, рыба, все готово. Когда Петр пришел, он увидел, что его тут ждали. Как классно, когда ты приходишь и видишь, что тебя тут ждали и тебе рады.